В Черкасской области может вспыхнуть новая Врадиевка. Более 200 человек пришли под райотдел, под райотдел милиции в городе Лысенко. Требовать справедливости. В сентябре в городе был убит 20-летний парень. Подозреваемых задержали, но потом отпустили под домашний арест. Разбирался Станислав Кухарчук. Я не Спустя две недели Лариса не может поверить в то, что ее младшего брата больше нет. Во время уличной потасовки возле ночного клуба Сергею сломали шейный позвонок. Парень умер на месте. Подозреваемых в убийстве Сергея Коломийца хоть и задержали, но в тот же день отпустили на свободу. Решение суду сделали выпустить их под домашний Недостатнюю улики, как вы не У э, подозреваемого ну, есть дядя Вин, він, э, працює у рай, Лысинского Райвендева, замначальник... Лариса уверяет, в местном районе деле милиции с первого дня пытаются спустить дело на тормозах. Следователь не раз предлагал ей забрать заявление и намекал, доказать причастность подозреваемых к убийству брата не удастся. Свидетелей драки нет. Сергея убили здесь, на улице, во дворе ночного клуба. Очевидцами трагедии были десятки посетителей. Сперва эти люди утверждали, что видели, кто избивал парня. Но спустя несколько дней изменили свои показания. Родственники Сергея уверены, в милиции на свидетелей просто надавили. были с дня. Что на сегодняшний день Сегодня возле райотдела собрались более 200 человек. Люди требовали немедленно взять подозреваемых под стражу и провести честное расследование. Хотя идти на митинг им не советовали. Механисты заляхивали людей, чтобы не шли в школу. И приходят, заляхивали детей, чтобы тоже не шли. Что это так не делается? Что это за... Но к людям все же вышли представители милиции и прокуратуры. Сообщили, один из подозреваемых, который наносил удары Сергею, уже под стражей. Делом занимается областная милиция. Стосовно другого подозреваемого, порушено криминально проваджено за фактом хулиганства. На данный час, на данный На этот раз митингующие поверили милиции и разошлись, но обещали вернуться, если убить Сергея не накажут и уже пойти на штурм. Станислав Кухарчук, Павел Тимошенко. Подробности телеканал Интер. Черкасская область.